Леонид Куликов, как ежик стал колючим. В старину колючий еж на ежа был не похож. Не росли на нем иголки, росли они на елке. Ежик летом и зимой бегал в шубке меховой. Был он мягким, был он гладким, но всегда ходил с оглядкой, чтоб случайно не попасть в лисьи лапы к волку в пасть. У ежа глазенки зорки, раз он выглянул из норки, а лиса уж у крыльца притаилась, ждет жильца. Еж из дома не выходит, с ним плутовка речь заводит. Говорила ласково, а зубами ляскала. Что-то ты, сосед, заспался, за грибами бы собрался. Поискал бы я грибов, да боюсь твоих зубов. Ах, чудак, я перестала есть ежей, у них вкусу мало. Выходи гулять, сосед, я скажу тебе секрет. Я мальчикам не верю, буркнул ежик из-за двери. Выждал ежик полчаса. Нет лисы, ушла лиса. Взял корзинку, запер норку, докатился до пригорка. Вдруг заметил в кустах кончик рыжего хвоста. Это лисонька у дуба на ежа точила зубы. Как тут быть? Бежать домой? Путь домой закрыт лисой. Еж пустился за пригорок, нет ли где соседских норок. За горой был дом и сад, жил в нем дедушка Игнат, знаменитый огородник, пчеловод, рыбак, охотник. Был он в мире всех мудрей, понимал язык зверей. Вот он видит без дорожек, от лисицы мчится ежик. Дед махнул ему рукой, а в лесу швырнул клюкой. Ежик был, конечно, рад. Ну, спасибо, дед Игнат. Был бы мне конец сейчас, кабы ты меня не спас. Есть у всех своя защита, есть у лошади копыта, у коровы есть рога, пчелы жалом бьют врага. В толстый панцирь черепаха укрывается от страха. Только мне защиты нет от лисы и всяких бед. Дед Игнат душа простая, слушал ежика, вздыхая. Ну как помочь зверьку в беде и найти защиту? Где? Для малютки для такого великие рога коровы, и копыта велики, и медвежьих все клыки. Если взять у пчелки жало, тоже будет толку мало. Дед Игнат в своей избе отыскал морковный клей, из бутылки половинку вылил ежику на спинку. Клей растекся по бокам и добрался до брюшка. Видишь, ежик, там, под елкой, на земле лежат иголки. Ты беги туда скорей, да пока не высох клей. В тех иголках поваляйся, сбоку на бок покатайся. Что желаешь, что найдешь. Так и сделал умный еж. Спрятал в лапки носик, глазки и катался без оглядки. Мимо заяц пробегал, удивленно заморгал. У ежа с боков, на спинке, на головке есть щетинки. Ты ли это, братец еж, на кого ты стал похож? Весь в иголках, весь колючий. А зачем? На всякий случай. Если встречу здесь лису, встретишь, ежик, я в лесу. Вдруг воскликнула плутовка. Как она подкралась ловко. Заяц прыг, да наутек. Еж вернулся весь в клубок, а лиса хвостом играла и слащаво напевала. Здравствуй, ежик дорогой, вот теперь ты будешь мой. Ты мне очень-очень нужен. Я сварю тебе на ужин. И злодейка не спеша носом двинула ежа. Скинул еж колючей спинкой, уколол лису щетинкой. И лиса, как от ножа,
отскочила от ежа, вновь опять к нему метнулась, на колючки натолкнулась. Иглы нос ей искололи, взвыла рыжая от боли и отчаянно визжа, убежала от ежа. Так разбойнице и надо, по заслугам и награда, каркнул ворон вслед лисе. Над лисой смеялись все. Нет в ежу защиты лучше, чем тулуп его колючий. Можно по лесу гулять, да еду себе искать. Не нужна ему корзинка, он наколет гриб на спинку и несет его домой вместе с мохом и листвой. Стал наш ежик жить богато, помнил дедушку Игната, помогал ему в трудах, да мышей ловил в садах. Еж — помощник садовода и защитник огорода, добрым людям добрый друг, хоть и колет всех вокруг. Вот и сказки конец, а кто слушал, молодец!